Привет всем! Мы опять начинаем свой мастер-класс очередной. И на очереди у нас сегодня вот такой котеночек. Так, как всегда, вначале мы поговорим с вами о материалах, которые нам нужны для работы. Это листок формата А4 или А3, кисти широкая, средняя и тонкая, палитра, баночка с водой, обязательно тряпочка, много-много белой гуаши, черная гуашь, желтая, красная и синяя. Если нет синей, можно голубую, какая есть. Так, начинаем, как всегда. Берем широкую кисть и белую гуашь и грунтуем наш листочек. Так, теперь берем желтую гуашь, не смывая, и такими пятнами на фон. И снова макнем белую гуашь. И вот в таком направлении, наискосок, мы закрасим фон. Наш фон готов. В сторонку можно отложить нашу широкую кисть. Берем среднюю. Сразу разводим на палитре белую и черную гуашь, чтобы получился у нас серый цвет. Можно развести побольше. И намечаем, где наша будет голова. Сначала находим серединку. И теперь рисуем окружность. Вот у нас серединка, да? И вот ниже нарисовали окружность. Теперь закрасили по окружности нашу голову. Далее рисуем тело. У нас вот серединка, в сторону.
И нарисовали, также закрасили серой красочкой. Можно взять широкую, если удобно. Так, и по окружности здесь еще раз поправляем, да? Далее находим опять серединку и рисуем, отступаем с одного края, намечаем, с другого ушки у нашего котика треугольные с одной стороны и с другой стороны. Все. И также мы их закрасим серой краской. Все, ушки наши готовы. Теперь берем этой кистью черную краску сразу и обводим наши ушки еще раз. Только уже только черный гуашь. Так. Теперь берем нашу среднюю кисть, ой, широкую кисть, и вот там, что есть остатки, если есть, у меня нету, в принципе, наверное. Значит, сразу макнем в белую гуашь. И по окружности постучим излишки. Мы пройдемся по голове нашего котика. Старайтесь, чтобы кисть была совсем сухая, практически сухая, и на ней было чуть-чуть белой краски. Теперь то же самое на теле. Сначала вот в таком направлении пройдемся.
Далее берем сразу черную гуашь и тоже постучим излишки по палитре. И пройдемся также по окружности. Головы. И более сильнее вот здесь у грудки. Она у нас потемнее должна на этом месте. Ну, и здесь можно так чуть-чуть. Много не надо. Теперь берем опять среднюю кисть и черный цвет. И у ушек внутрь, она сейчас подсохла как раз, тоже делаем ушко надо поправить. Так, все. Так. И можно немножечко здесь на кончике попушисте сделать. Готово. Теперь можно промыть нашу кисть. Смешать капельку белого и красного. Совсем. Чуть-чуть. Получился такой розовый у нас. И опять излишки уберем. И вот здесь по головке мы проходим. Можно здесь вот на одной стороне чуть-чуть прям добавить. Много не надо. Мы вытираем об тряпочку и берем теперь белую гуашь, опять постучав по палитре излишки, проходимся еще раз белым цветом. И больше вот в этой части нижней мы высветляем.
теперь не заходя на грудку, вот здесь вот тоже добавим. Белого цвета. Так. На ушках вот этой стороной боковой, да, тоже можно добавить чуть-чуть. Можно средний, если вам так удобнее. Если формат поменьше, то берите среднюю кисть. Снова макнем черный здесь немножечко наверху. Темнее сделаем в серединочке. Так. Теперь берем тонкую кисть. Синий, голубой, какой у вас есть цвет. Смешиваем его с белым. Такой посветлее, чтобы голубой у нас получился. И намечаем наши глазки. Вот здесь у нас можно прям точечку поставить. Здесь у нас будет носик. Закрасим. Да? А вот здесь рисуем глазки. Сначала. Если что-то неправильно, можно подкрасить потом черным цветом. Полукруг. Глазки довольно крупные у котика. Вот такие глазки. Ну и возьмем, промоем среднюю кисть и закрасим. Глазки можно будет потом пройтись второй раз голубым, чтобы они у нас голубые были. Так вот здесь вот немножко побольше увеличить. Ходите в сторонку, смотрите, потому что чтобы видеть вам.
Глазки пока оставляем. Берем тонкую кисть и черный цвет. Здесь мы наметили наш носик, вот точечка. Мы делаем такую выпуклую, да, линию для нашего носика. Можно в виде сердечка его нарисовать. И накрасим. Опускаем такую палочку вниз. И рисуем ротик. Тонкую кисть пока можно отложить в сторону. Взять среднюю, хорошо ее промыть. Взять белую гуашь. И вот здесь тоже сухая. Пройтись немножко у носика. Излишки выбелить. Теперь берем, можно просто просушить об тряпочку, и берем черный цвет. И вот здесь средней кистью добавляем немножечко темный, да, оттеночек черный или темно-серый. Тут кисть тоже опять была практически сухая. Можно такими круговыми движениями. Немножко под глазками. И где ротик у нас тоже. Наш немножечко. Угу. Теперь опять просушить.
взять белый цвет и добавить вот сюда. Высветлить. Только вот эту часть прям. Вот у нас выемка внутри есть, там носика, да? Мы ее опять просушить. Возьмем наш розовый цвет, промыть и просушить. Розовый цвет. Средний. И добавить, где ротик. Опять промоем. Берем снова голубой цвет. И еще раз проходимся глазок. Так, внутри. Голубой нам еще пригодится. Можете оставить для бабочки. Далее берем нашу тонкую кисть. И черный цвет у нас уже там был. Мы возьмем, сделаем такие точечки для усиков. Подровняем наш, еще раз, носик. Ротик. И обведем наши глазки. С одной стороны и с другой. Теперь также другой глаз. И рисуем зрачки. Вот. И закрасим.
Сразу нарисуем усики. Усиков там много, попушистее рисуйте, длиннее. Алёш, ты чё? Такой, который тебе надо. Нет, мне не надо. Так, теперь также делаем повыше, вот так линию проведем. Сделаем это что-то внутри ушка с этой и с этой стороны. Бровки, да?